Сами придумали. Машинисты уже сами решают. Погранцы, наверное, дали Добро. добро. Но все равно получается, если раньше приедем, будем стоять, будем выстаивать все это время, никто нас раньше не поезда по расписанию идут. Естественно, прийти, чтобы свободные были. А мы проехали, кстати, вот в Сочи ехали, а должна была остановиться Шипси станция. Она была какая-то стоять на час, но она как служебная, как это там называется? Техническая. Техническая, да. И у меня были проводники, я говорю, что не так рано будет, еще нам ехать до Лазаревского, ну как бы это. А я говорю, посмотрю, а дочь? Шипси. Где? Короче, он в Шипси не остановился и поехал в Лазаревское. Лазаревское взял целый час. Пока что открываем. Туалеты пока что открываю. Все. Сиди. Надо ждать теперь очередь. Ты хочешь сказать, Мила, что ты Надо у него спросить, что съездит. я поставила вот эти. Давай все поставим. Посадить и накроем. Да вроде было. Приляжем, поваляемся. А что розетки не работают? Сейчас работает. Ну, 20 назад не работали. Сейчас не проверяла. Все работает. Это твоя это. Положила я тебе. Проверьте, сейчас работает. Да. Можно поставить, а время быстрее придет. А ты что, чай не пьешь?
все грілися. Ідіть.